Повинуйся своему командиру, предательница! Нет, это ты повинуйся зову крови. Ко мне, Атрокс. У нас общий враг. Мой враг — это ты, предательница. Вот она, предательница Изыкати! Ближе, Атрокс. Подойди ко мне. Ты не слушал меня, Атрокс, но теперь я тебя заставлю. Я не стану твоей марионеткой, предательница! Я должен тебя остановить! Тише, дитя мое, успокойся. В чем моя правда, Тарош? Покой в служении! Мы так долго ждали, Зулани! И еще мгновение, и наступит покой. Мои дети, самые первые. Есть лишь твоя воля, Зулани. Теперь я твоя семья. Ты полюбишь меня. Ты не умеешь любить, только ненавидеть. Пойдем со мной, дитя. Мы принесем людям мир. Мир? Ты приносишь только ложь и страдания. Ты отняла у меня все, когда я наконец обрела надежду. Надежда — губительная отрава. Я дарю избавление. Я видел твои статуи, Зулани. Когда-то тебя люби. Меня полюбят снова. И ты в том числе. Должно быть, ты, Райс. Склонись перед королевой. Многие пытались мне приказывать. Ты не последняя. Покойся с миром. Прощай, моя ученица. Алые башни снова потянутся к небу. Сколько крови, столько жизни. Я свободна. Покой в служении. Я вознеслась. Слушай меня. Зачем страдать? Одумайся. Атрокс! Я не могу умереть. Они никогда не умрут, потому что я не позволю. Война — это проклятие. Я прекращу все войны. Жизнь бесценна. Ее нужно сохранять. Повинуюсь твоей воле, Зулани! Избавим мир от войны. Тарош, мы спасем наших врагов. Мы спасемся! Покончим с этим безумием, Зулани! На твою смерть я согласна. Легендарный клинок Изыкати. Чудесно. Я ждал этого дня много веков, предательница. Она вернулась, как я и боялась. Не бойся, дитя мое. Я спасу вас всех. Только виновным нужно бояться меня. Вы все виновны. Раскрой глаза. Когда-то ты была добра и чиста, словно богиня. С тех пор мне многое открылось, сущность. Тебя осквернила тьма, что живет в сердцах нечестивых. И только мне под силу с ней совладать. Если тебя можно ранить, Лихира, то можно и сломить. Я очищу твой отравленный разум и черное сердце. Ты подчинишься, Лихира, а следом за тобой и смертные. Твоя злоба не изменит волю богов. Это мое время. Эта сила будет моей. Им нельзя доверять. Я должна их защитить. Кровь не лжет. Отдай мне все. Твоя кровь требует большего. Ты обретешь покой. Почему? Чума на вас! О! Я не повержена. Времени еще есть. Сколько еще ошибок они совершат? Зачем мертвым свобода? Есть лишь моя воля. В словах фальшь, а в крови правда. Скоро все это закончится. Ко
Как прекрасен будет этот мир, когда наступит тишина. Наконец-то этот мир отдохнет. Долгожданная тишина. Я мечтала о ней. Почему ты смотришь на меня с таким страхом, дитя? Чудовище! Паразит! Отпусти мою мать! Нам больно видеть, как ты вершишь возмездие в одиночку. Я покажу тебе, что такое возмездие. Как ты смеешь прикрываться ее лицом? Мы одно целое, Кейн. Мы твоя мать. Ты извратила все, за что она сражалась! Мы воплощаем божественную волю. Я все! Подчинись мне! Я связываю волю! Вознесшиеся пытались победить бездну, и вот что с ними стало. Война ломает лучших из нас. Даркины поддались безумию, но людей еще можно спасти. Я не стану карать невиновных за грехи прошлого. Повинуйся своему командиру, предательница! Нет. Ответ!